Я буду любить тебя, когда стану старым. Даже если очень устану, буду любить. Я буду любить тебя, когда буду в море, в армии, на Филиппинах, в пустыне или в Антарктике плавать на льдинах. Буду любить. Иногда, может, буду тебя обижать, но не со зла, просто я глупый мальчишка. Но ты же знаешь, когда ты в моей постели, мы словно инь и янь, и в этом главная фишка. Так, но я не об этом, я о том, что с тобой могу лишь только дышать. Я за руку тебя буду держать, когда ты будешь мне сына рожать. Буду сидеть у кровати, когда ты будешь болеть. Буду драться за тебя, как сумасшедший медведь, и все это время буду любить. Я буду любить тебя с любым цветом волос. Вообще без волос, с волосами везде. И пусть весь мир идет по узде, нападут НЛО, высохнут все океаны, разорятся самые богатые страны. Это не будет так меня волновать, как каждый день с тобой утром вставать. Я буду любить тебя любого пола. И если ты скажешь, я буду мужчиной, подниму большой палец вверх и скажу, клево, будем ходить на футбол и пить пиво. Мне кажется, мужчина, это было бы очень красиво. Я люблю, любил и буду любить тебя. На руках носить, как чашу вина, хочу испить тебя. Налажал, понимаю, но что же убить меня? Ты и так растоптал на части, сколько можно молить тебя. Остановись уже. Я уверен, что много места занимают в твоей душе. Я буду любить тебя.